Третий курс – это экватор. Многие студенты, прибегнув к учебе в университете, стали э, расслабляться и выпускать пары. Вот что получилось из этого. Смотрим. Привет, а ты зачем пришел? Привет, на пары. Какие пары? Тебя уже два месяца как и числили. i <laughs> <Wow. laughs>

вообще минус 20 ты по факультетам стоишь? Да. так. Пары нет. Вот вчера в расписании была, а вот сегодня нет. Представляешь, такая же ситуация. Ой, и кому же нам за это сказать спасибо? Да есть тут у нас девушка одна. Имя у нее очень редкое. Галя. На четвертом курсе каждый студент сталкивается с такой проблемой, как написание бакалаврской работы. Бессонными ночами, после литров выпитого, каждый хочет обратиться к своему научному. Вот как это было у нас.